Всем доброго времени суток, ребят. Услышал хруст правой гранаты. Решил ее сразу заменить, чтобы не тянуть. Дабы, так сказать, не дай бог. Гранату взял Lynx японской фирмы. Фокусируйся. Но не суть в этом. Заменил внешнюю гранату, завел автомобиль, включил скорость, без колеса еще, естественно. Слышу такой звук: тун-тун, тун-тун, тун-тун. Ё-моё, что такое, думаю. Все, приехали. Заменил внешнюю гранату. Думаю, хана пришла внутренней. Интересно, как так? Долго думал, собрался консилиум, отец был, брат был. Выяснилось, это ступица. Ступица ни к чему не зажата, и получается вот такой характерный звук. Ну, вибрацию чувствую здесь вот даже. Как колотится. Все, чуть-чуть ногой придавливаешь, стук проходит, давишь на, как она правильно называется, на суппорт. Ну все. Потом пригляделись повнимательнее, смотрим, да, это ступица имеет ход, она же ни к чему же не крепится. Ну, то есть, точнее, диск, не ступица. Все, одел колесо, поставил. Звук пропал. Искал на ютубе, что это такое может быть. Кто-то пишет внутренняя граната, тут что-то с коробкой, то еще что-то. Нет, вот оно. Просто получается, колесо ставится, болтами протягивается. И ступица вместе с диском придавливается. Все, стук проходит. Да, еще такой нюанс. При замене гранаты меняется просто. Вот видите, стопорное колечко. Как бы вам показать-то? Ну, то есть не нужно его выдалбливать, как на наших отечественном автопроме кувалдой. Берется круглогубцы или еще чем-то вам удобней. На видно, не видно. Просто берете и разжимаете его. Одной рукой неудобно мне. Ну и все, сюда в паз залезаете и поворачиваете и разжимаете. То есть стопорное колечко разжимается, и граната свободно вылезает. Машина Chevrolet Lachetti. Ну все. Всем пока.